Более чем интересно. Ну что, закончили с этим? Давайте на всякий случай вернемся еще раз. We kept the area pristine for you boys. Let's check it out. А там что у нас? Куча свидетелей. Detectives? Officer, please tell me what's going on. Show's over. Keep moving, all of you. О, парень, а вот ты как-то... Хот-дог мне дай. Мороженку хочу. Пивасика, ну. Вообще безмолвен. Только один остался. Может быть, он нам что-нибудь скажет. Тоже сразу же свалил. Толпились, толпились. Нет, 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 нет. Хватит, хватит меня посылать куда-то. Что это? Центр города. Неужели никого здесь не было? Неужели никто ничего не видел? Здесь мы, думаю, закончили. Хотя давайте поближе подойдем немножко. Вернемся. Шляпу мы видели. Фотограф, что скажешь? Никакой тачки. Ничего. Ну, пока мы сделаем небольшую экскурсию по городу и осмотрим достопримечательности. Clear this area immediately. Неужели коп не может сказать это им? Разошлись. Разошелся. Узан ходящий. По швам разошелся, блин. Может быть, в этом ящике что-нибудь? Закрыт. Help me out. Don't start, okay? Save your theory. Check out the body, and then we'll make a search. Ну, я все осмотрел, можно приступать к расследованию. Все, давайте, к тачке и... Даем дёру отсюда. Заколебало на одном месте торчать. Это... А, я ж само тело не осмотрел. Самое, что прикольное это. Публичная библиотека. She was only 21 years old. Mrs. Antonia Maldonado, 712 North Hill Street, downtown. Так. Опять кольцо сорвали. Skin under the fingernails. Да, ногти чистые. Не дралась. Ты можешь смотреть руку, а не, блин, эту записку в руке. Все, хорош. Я прочитал это. Положи обратно. Kiss the blood. BD. Lacerations on the neck would indicate a great deal of force. Так, руки, живот, голова. The evidence in the Mueller case was solid. I'm not convinced about Mendez. The best way to get away with murder is to pin it on somebody else. I'll bet a month's salary this is a copycat. Strangled, battered. Yeah, yeah, yeah. We know the MO. So does every jerk who kills his wife and girlfriend looking for a way out. I've spoken to Brown. He still believes the Dahlia perp has medical experience. Four women, all murdered, all put on display, all with messages. Mueller had no message. Look, Phelps, this is getting us nowhere. Anything for us to go on, Mal? Head injuries from contact with road, bruising from a small man's shoe. Further blunt force trauma to the occipital region at the base of the skull. Could have been fatal, but clear signs of strangulation would seem to rule it out.
lipstick appears to be a similar color to the other cases. I'll see if I can nail down a brand. Чем больше жертв, тем запутаннее все становится. И чем больше людей я уже посадил в эти долбанные тюрьмы. Что здесь постоянно валяется-то, а? Баллоны, коробки. В общем, жесть. Ладно, возвращаемся к машине. Далеко ж она у нас припаркована. Ну что ж, квартиру жертвы едем. Ждем, пока наш старый-старый напарник доковыляет до колымаги. Давай, садись быстрее. Я же не могу терпеть. That's affirmative. All right, so then there's a husband we should be looking for. Get him, we close the case. Rusty's razor, of course. I don't want to question your tried and tested techniques, Detective Galloway. But doesn't the DA require sound casework before he'll close the book? Not if he's got a confession. And, you know, there's ways of getting it. I'm sure. Лучше этих двоих не слушать. Они как-то все еще больше запутывают. Ладно, я думаю, сейчас нам уличное задание какое-нибудь дадут. Давно не было. А нет. Квартира Антония. 1:20 дня. Нехилый домик. Это вообще какой-то отель. Точнее, съемные квартиры типа того. Wait just a moment. Еще раз скажешь таким противным голосом что-нибудь, упеку за решетку лет на 15. I'm sorry. Can I help you? LAPD, ma'am. Detective Phelps and Galloway. Does Mrs. Maldonado live here? Yes, she does. I'm Mrs. Barbara Lapente, the owner of this boarding house. Is there a problem? I'm afraid so, ma'am. Do you mind if we come in? Is there somewhere we can discuss this? Of course. Follow me through to the parlor. Wipe your feet as you come in, detectives. It's his wife. Нехило у нее тут. Mrs. Maldonado was found dead this morning. Dead? Oh, no. She can't be. I'm afraid she was murdered, ma'am. We need to take a look at her things. I can't believe it. A person seems so alive. А теперь такая мертвая. Antonia's room is upstairs. Last door on the left. Thank you. We'll be back shortly. Excuse us a moment, ma'am. Лады. What are we waiting for? Пока сами сдохнем. Где у нас тут пятая квартира? Она жила в пятой. Ну, по крайней мере, ключ от пятой был. Но ни хрена, аж себе такая живая, что раскроила все вообще в доме. Раскрушила, раскроила. Look at that. Someone's turned the place over. Еще один конвертик. Миссис Мальдонадо. 712. А вот теперь есть письмо. Миссис Антония, пансион Парсонса. Далее адрес. Уважаемая Антония, в дополнение к моему письму от 7 августа сообщаю, что ваше обращение в Верховный суд штата Калифорния принято и назначена дата судебного заседания. Номер дела такой-то. Слушание по делу состоится 17 сентября. Мне известно, что у вас муж, Анхель Кристофер Макдонадо, проживающий по адресу такому-то, получил
Официальное уведомление о необходимости явиться в окружной суд в означенный день. Хотя это и не является обязательным условием, и многие женщины в вашей ситуации избегают этого, я бы посоветовал вам присутствовать на заседании. Моя практика показывает, что присутствие истицы на рассмотрении способно серьезно повлиять на ход заседания. А если ваш муж не явится в суд, что, по вашим словам, вполне вероятно, то это лишь повысит наши шансы на успех. С уважением, Фредерик Д. Доктор Право. Хорошо. С муженьком у нее терки были. А не хер жениться в 21, точнее, замуж выходить. Кто-то здесь... Кто-то здесь был. Charm bracelet wasn't among the crime scene evidence. Так поищи на столе. Ты бы рожи бы мужа посмотрел. По-моему, это Барак Обама. Здесь нечего, в принципе, больше осматривать, насколько я понимаю. Все, да. Валим. Так, вот оно. Вот сейчас бабку еще придется допрашивать, да? We have some questions, ma'am, if you're up to it. Жесть yes, какая. Detective. I'll do my best. Улики сначала. Возможные подозреваемые, перемещение жертвы, следы взлома, расторжение брака. Что у нас из улик есть? Чулок, след, женская шляпа, личные вещи, ключ, точечное изображение, карточка из библиотеки, письмо адвоката, разбитое окно, кованный железный прут, фотография браслета. Вот как мне сейчас будет понять, врет ли эта бабка или нет? Независимо от того, что она скажет. You've had a break-in? No. That can't be true. You're being economical with the truth, Mrs. Lapenti. What do you have to hide? I have no idea what you are talking about. Следы взлома, где это было? Разбитое окно. Кованный железный прут. След. So Antonia lost her keys and used an iron bar to jimmy the back window. I heard a noise in the early hours of the morning. I thought it might be a raccoon at the milk bottles. It'd be very bad for business if this news got out. I have a reputation to protect. Это все понятно. Возможные подозреваемые. Do you have any idea who might have wanted to hurt Mrs. Maldonado? That rat of her husband, Angel. She was serving him divorce papers. If I killed every wife to serve me papers, I'd be a mass murderer. Are you being flippant, young man? No, ma'am. What can you tell us about Angel Maldonado? She married him when she was 17. Не хрен 17, тем более лет выходить. She was a good girl. Little on the religious side, but a good girl. Расторжение брака. Перемещение жертвы. She left around 9. Do you know where she went? No. I have no idea. She was a good girl, but she didn't confide in me.